Главное – вовремя заглянуть во внутренний мир. В этом уверены врачи-эндоскописты областной больницы. Говорят, своевременная диагностика поможет предотвратить болезнь на самых ранних стадиях. Оттого в очередной раз напоминают запорожцам о необходимости профилактических обследований. Больше об этом в материале наших журналистов. В отделении эндоскопии областной больницы ежегодно проводят около 10 тысяч различных видов диагностики. Именно столько обращаются сюда за помощью пациентов со всей Запорожской области, рассказывают медики. Современные методы определения диагноза, уверяют врачи, способны на самых ранних стадиях обнаружить болезни внутренних органов. Выполняются различные исследования. Это и исследования верхних отделов желудочно-кишечного тракта, это гастроскопия, с помощью которой выполняется исследование, осматривается пищевод, желудок, двенадцатиперстная кишка. Это и дуоденоскопии, это и панкреатографии делаются, выполняются, то есть при заболеваниях гепатобилиарной системы. Это и бронхоскопии, выполняется исследование при обследовании верхних дыхательных путей. Пройти исследование дыхательных путей предстоит жительнице Вольнянска Оксане. Говорит, процедура для нее уже привычная. Бронхоскопию ей делают ежегодно. Потому как диагноз бронхоэктатическая болезнь. Без этого обследования никак. Ощущения неприятные, естественно, но для здоровья полезно. Хотя эндоскопическая диагностика процедура не из приятных, но при этом абсолютно безболезненная, уверяют медики. И добавляют, профилактическое обследование обязательно должны пройти те, кто испытывает боли в желудке или страдает от длительного кашля.